Всем привет, кто зашел на огонек. С вами снова Дед Матвей. И сегодня, ребятки, я расскажу вам жуткую историю про стуки в окно. История эта случилась с одним мужиком. Было это давно. Однажды сидел он ночью у окна. Он любил посидеть у окна, так подумать, как вдруг посреди ночи постучали ему в окно. Думал, кум к нему пришел. Стоило ему отдернуть занавесочку, как вдруг он увидел то, что повергло его в шок. В общем, он умер. На следующий день его нашли мертвым в своей собственной избе с жутким выражением лица, полным страха и ужаса. Так что, ребятки, никогда не отдергивайте занавесочку и не смотрите в окно. Начало. Вот такая вот история.